Неймовірно рідкісне явище зустріти нині людину, яка поєднувала у собі такі якості, як мужність та доброту, відданість своїй справі, людяність, наполегливість у досягненні мети, чесність та вибагливість до себе та до оточення саме про такого чоловіка буде наша розповідь. Виктор Федорович Суров – полковник пенитенциарной службы последние годы жизни. С 2006 года по 2010 работал в должности начальник управления Государственного департамента Украины по вопросам исполнения наказаний Запорожской области. За время своего трудового пути неоднократно поощрялся грамотами, благодарностями, был награжден орденом за заслуги перед Запорожским краем второй степени, нагрудными знаками за отличную службу в МВД, почетный сотрудник управления исполнения наказаний. За отличие в службе второй степени. И юбилейные медалью 60 лет вооруженных сил СССР, медалями за безупречную службу первой и второй степени. Я держу в руках список наград и поощрений Виктора Федоровича. Несколько листов, а в них вся его жизнь. Первая запись гласит: Благодарность за четкое выполнение своих обязанностей принесение службы во внутреннем наряде по школе. Это был первый приказ в военной школе. Далее. Второй. Присвоение звания старший сержант за хорошую учебу, прилежное поведение и активное участие в общественной жизни. Ему уже было 24. Позади школа в родной Михайловке, работа на запорожском заводе преобразователь, служба в рядах советской армии. Но в возвращении на завод и в 1972 году трудовой коллектив направил его на обучение в рязанскую высшую школу МВД. Поехала к нему в Рязань, мы здесь встречались. Вот, поехала в Рязань, мы там поженились в Рязани. Он в военном училище учился. Это был 72 год. Мы там с ним свадьбу сыграли шикарную с курсантами, ребята. 1976 году, получив профессию квалифицированного юриста, Виктор Суров был направлен в УВД Запорожского облсполкома для прохождения дальнейшей службы. Исправительно-трудовая колония номер 20 стала его первым местом работы в этой сфере. Начальник отряда, а потом инспектор оперативной части. Он все свои силы вложил в работу, созидая в столь мрачных местах, где люди отбывали наказание образец полноценной жизни. Впоследствии он всегда придерживался этой жизненной позиции. А Викторе Федоровичу можно сказать только самые добрые замечательные слова. Был прекрасный человек, был прекрасный руководитель и прежде всего человек очень человечный, очень добрый, очень справедливый. Заботился о личном составе и в каждом офицере, в каждом прапорщике он видел прежде всего человека. Продвижение по службе шло достаточно интенсивно. На каждом доверенном ему месте работы он налаживал и четко организовал все, что было так необходимо для мест, где люди отбывали наказание за содеянное зло. Он старался показать, что есть другие пути в этой жизни – труд, творчество, спорт и многое другое. Как он говорил, у нас занимается спортом все – от осужденного и до офицера. Работая над собой, повышая свой образовательный уровень, он закончил Московскую академию МВД и уже пользуясь тем, что ему доверяет самые ответственность, должности в достаточно тяжелые времена все же оставался тем необыкновенным всеми уважаемым человеком люди к нему относились как к отцу как к отцу за советом шли с просьбами с какими-то если речь шла о переводе ну ездить кому-то неудобно очень далеко там жильем связано все все эти вопросы он решал по мере возможности его вопроса решал. Если сказать коротко и ясно, обиженных практически на него нет. Менялись времена и власти, и уже бывший первый заместитель начальника управления Госдепартамента Украины по вопросам исполнения наказаний в Запорожской области Виктор Суров ушел на пенсию. Но в 2006-м вернулся в управление начальником. С 2006 по 2010 год Виктор Федорович был начальником Запорожского управления по исполнению наказаний. На данной фотографии вы видите ее на рабочем месте во время приема по личным вопросам. И правее фотография рабочей встречи в учреждениях с личным составом, с осужденными, вот, он очень часто выезжал и завел такой порядок. Пятница все в зоне. Были распределены участки, учреждения, кто куда выезжал. Он выезжал по очереди в разные учреждения. Закалка советского времени работала с той же интенсивностью, что и раньше. Виктор Федорович, кроме основной работы, организовал спортивные соревнования по теннису, стрельбе. И любимый футбол тоже не был им забыт. Виктор Федорович был обаятельным, доброжелательным и добрым человеком. Он очень любил спорт. Создал команду на базе 20-го учреждения футбольную. Выигрывали очень много призов, Команда существует и по сей день. В 2014 году был проведен турнир Виктора Сурова по мини-футболу среди учреждений пенитенциарной службы. Энергичный, деловой, толковый и э, любит новшества. Например, после разделения УВД и нашей службы организовал э, Совет ветеранов. Ни один ветеран Великой Отечественной войны, афганец, ветеран пенитенциарной службы или их семьи не оставались без внимания. Это были подарки, поздравления и просто пассивная помощь. Согласитесь, это очень важно. Мечтой Виктора Федоровича было создание национального музея, где каждый желающий мог бы узнать все о пенитенциарной службе нашей области от дореволюционного периода до наших дней. Его любимым высказыванием была фраза Гёте – «Человек, который не знает своего прошлого, не имеет будущего». Инициатором, собственно, он и есть. Музей я выделил вот это помещение. Семь лет мы собирали экспонаты у пенсионеров, ветеранов. Учреждения нам многие вещи, детали изготавливали. И вот в 13, 2013 году открыли 15 летию нашей системы. Но, к сожалению, Виктор Федорович до этого не дожил. Работа ладилась, дни шли за днями, и рядом была семья, крепкий оплот любви и уважения. Мне повезло в этой жизни. Я встретила человека, который меня... 37 лет оберегал, любил и обожал. Мы прожили очень такую жизнь яркую. Витя был большой жизнелюб. Он нам покоя никому не давал, ни детям, ни мне. Говорят, что Бог благословляет семью, в которой рождаются мальчики. Ведь они продолжают род, а иногда и дело, начатое отцом. У Виктора Сурова есть сын и дочь, и четверо внуков – мальчиков. Смерть застала Виктора Федоровича по дороге домой. Он возвращался с совещания, которое проходило в Киеве. Для многих, знавших его, это известие отозвалось глубокой болью. И сейчас, спустя пять лет после трагедии, люди приходят на кладбище 23 января, чтобы почтить память этого человека. Он всегда был силовиком. То есть он возглавлял оперативно-режимное подразделение. То есть, казалось бы, подразделения такие, где очень много сложных моментов, связанные, связанные с поведением осужденных. То есть он был не хозяйственником, он был силовиком. Но тем не менее он не очерствел. И удивительно, как вот эти вот человеческие качества через столько лет службы, которые он прослужил, он пронес и остался таким же добрым, отзывчивым, порядочным, справедливым человеком. Его нужно помнить. За оживчусь доброту, скромність і уважительне отношення пожилим людям, к ветеранам, пенсіонерам, особливо к інвалідам. дуже важливо і нам, сучасним людям, не загубити свої моральні принципи, людяність та любов. Тому варто пам'ятати таких міцних людей, як Віктор Суров, приймаючи його життєві принципи, як приклад.